Возникает семейная проблема, то мы обращаемся к семейному психологу. Здравствуйте. Здравствуйте! Ага, хорошо. Расскажите мне о своей проблеме. Вы знаете, у меня есть У меня есть большой уровень гормона. Я постоянно думаю о женщинах. Ага, вы копии. Да. Хор... Хорошо, давайте пригласим сюда вашу супругу. Хорошо! Жена, заходи! А я их имена не запоминаю, у меня есть своя схема. Как познакомились, так и называю. Это как? Вот смотрите. Подка подскажите, какой, который час есть? Как библиотеку пройти? Здесь. Я с мужчинами в лесу не знакомлюсь. Белье брать будем? Снегурочка! Психолог, но здесь ничем точно помочь не могу. Как вы сказали? Здесь помочь ничем не смогу? Здесь ничем помочь не смогу? Здесь? Здесь помочь ничем не смогу? Здесь? Здесь ничем помочь не смогу? Здесь? Да здесь, здесь.